Для наш охранник ночной колокольчик обстреливают вас звиты с россии да и уже не поймешь из россии слованская это всю душу кидает но ну, основной масса летит с россии все это самое тяжелое с россии прилетает и что вы работаете россии 6 Росії вот, щось уже по яму. да блин даже не відстреливаетесь на туда не сделать во-первых никто не дает приказ ответного огня во-вторых с чего с автоматом стрелять В России. Нет, ну, у нас 5 нет вооружения. Он у нас в России. Чтобы... А то уже Россия. он на в город а все Россия. в 9 часов люди выстраиваются, как положено. 9 утра. И... Вечером. Да, все так четко 9, да. И начинают э, с быть. Ну, нет, артиллерии. не так сразу. Не так... Нет, из градов, а так в основном мы... САУ, самоходные артиллерийские установки и именно ушки все что хочешь. А полностью. покажите, какие подарунки мая Это то что выплевывает град. Ага. Вот эта вот труба, Это просто не разорвала ее полностью, часть разорвалась. Вот это все, это артиллерия выкидает минометы, ну это с одного этого самого. С одной воронки. Да. А так вот все поле усеяно, пожалуйста. <связать> <торрегулирующие> Только собирают, да. Люди будут на металлолом собирать там по окончанию. Все нормально, все нормально, да. Пол личного состава в госпитале лежит. А я убытие? Нет, убитых нет, у меня все счастливые. Все, все да? Тех, технику все разбили. Все, вашу технику? Все, уже... все, сгорело, она все попробивает. А где сгоревшая техника? Добре. А до вас тут доїжджає взагалі керівництво. чи якісь Наша керівництво стоїть під Айдаром. Останній раз, да, раз комбата бачив десь місяць два назад. БРДМ разбила повністю. горел дотла. А флаг України синтетичний На БРДМ залишився цілим. Для нього достатньо. мелкая искра и ветра. Горел все может, твоя кладка взорвалась. Вот так вот полностью все обгорело, деревья вокруг. Все деревья вокруг А флаг остался. остался цел. Рядом палатка сгорела, вещи у парнишки. Так. Але, вы кажете, что у вас тут уже техники нике то ман, ваша, ну, как бы, роль тут. Что вы можете сделать? Только ножами забросаем. Нет, просто если эту позицию бросим, это будет открытый коридор с Россией. А то да, то заводить. Все, что хочешь, кому хочешь. Нас землями не боимся и защищать голыми руками. Мы на свои земли. Да. Поэтому те, которые сейчас убегают своим командов, они с этими и за вас отработаем. У каждого из нас дома жены, дети. Жены у некоторых беременные. Да вот. Все уже. И вот еще да. один. У него вообще через вот пару еще, дней. Да. Вот через два дня жена да? рожает. Девочка это нас? Вторую. Те, которые убивают своих коллег. Два дня Отработаем По закону, по закону, что там более трех детей уже нельзя служить. У нас есть вот дед. Дед. У которого уже. Самый лучший дед воин Украины. Сколько у тебя же? Трое? Две жены, четверо дети. А, четверо дети. Все. И вот вся моя семья тут. Подписывали приказ о демобилизации человека, отказался. Вы ведь Да, да? Не оставил своих товарищей. Я своих товарищей бросить. Наша земля. У меня после первого обстрела тоже контузило, ухо не слышит, вас не видит. тоже на госпиталь со штаба отправляли, отказался. Вас? А, я бачу вас в Ну, что от уха, да? Это где чуть-чуть в эту. а созвонить. Да ты на батальку становишься похожим. Да, гарно нравится. выглядаешь. Вот. А некоторые сразу после первого шабстрела, у кого спина там с детства болит, у кого там ножку подвернул. А, убежали. Да, глаз нас сразу сюда на госпиталь, заболели. Тяжело. Вот, кстати, вот блиндаж, попал в снаряд. А я Прямое попадание в блиндаж. Калибр 152 мм, это артиллерия работала. Провалила. Блин, даже находились гранаты, снаряды под РПГ, под СПГ. они так и стоят. она они так и стоят. И находилось два человека. О. Эти два человека сейчас находятся в Харьковском военном госпитале на сумской. Вот. Прошли лечение. Вот. В понедельник их выписывают. 15 дней дома и обратно в бой. Сюда до вас. Да, находились непосредственно в бункере при попадании. Вот они вот здесь вот сидели, как раз вот здесь, и здесь получается... это спасло их, я не знаю, чудо. Сюда вошло, и они, как бы, ну, можно сказать, даже волну их чуть-чуть откинуло, и они вышли. Вот <существует> да. это все лежало здесь. Да. Когда сюда улупило. Да, если бы это сейчас сдетонировало, то есть, было бы очень. Причем, это первый, первый снаряд, который прилетел попадание это случайность кто его знает ну до того как э, начали обстрел буквально три часа он три часа, часа летал беспилотник полностью все позиции снимал фотографировал поэтому случайности бывают дома но на войне случайности не бывает по крайней мере в них мы не верим. Розкажіть, я вас бачу, що у вас є що їсти, в принципі. Ну, дивлюсь, це вам да, волонтери все до вас. Волонтери Взвозят, а, а, а якісь армія нічого не... Ну, не армія там дає те, що государство якісь, там крупи, там, тушон. То, <ривозить>, що положено. Привозять. Тушонку, тобто до вас так. Але на якусь ротацію вас не відправляють. Ніякої ротації немає і бути не може. Там наоборот, зараз збільшують штат батальйона. Будуть водити... и артиллерию, и зенитчиков и так далее. И бронетехника. Бронетехника, хоть что-то. И бронетехника вам да. поджинуть? Да. Ну, по крайней мере, обещают, когда это все будет. А сколько вы уже без бронетехники тут? С 15 мая. Как только заехали в зону АТО. Вот как эта борода выросла, это с первого дня в АТО. Не, я говорю, а техники, когда технику разбили, то сколько вы без техники? Технику разбили у ребят, которые с нами стоят. То есть один танк, который ездит, но он не стреляет. Это единственное, что с техники я остался Так вот УАЗик, на котором мы вас встречали, тоже волонтеры купили нам. Это не армейский УАЗик, это личный подарок мне, волонтерам Харьковских. Ага. Вот. вот так и живем. Слишком долго это все тянется. Вот, буквально когда прорывали центр Луганской области, это Кременная, Рубежная, Северодонецк, Лисичанск. Ага. Все эти города отработали за... А, этот, старая Краснянка вот, зачистили за 5 дней. Oh, и с этого момента уже прошло месяц. За пять дней не зачищается. <с Si> как минимум за недели две надо было, чтобы все посадки, все вот это прочистить, <пас> потому что по-любому это все осталось и вот оно сейчас вылазит и вот вчера тому времени... да, буквально вчера поднял, по сдёрнул был прорыв. Да? Вот, то есть эта позиция чем важна? Самый короткий путь с России на подъезд Луганск. Вот. Оттуда же, соответственно, ну уже проезжали колонны, там 150 единиц техники насчитывали, вот, прорывали. Это они полями ездят? Да, вот буквально вот сразу в 5 километрах от нас пограничники стоят, уже так само в блиндажах живут. То есть принцип работы, они накрывают артиллерийским огнем пограничников, вот. потом, соответственно, сразу нас и прорывается колонна. Ну там, конечно, встречаем, обрабатываем, как положено, вот. Но ну, те, кто думает, что Россия не задействована, ребята, у меня же, вы очень сильно ошибаетесь. Если бы Россия здесь не была замешана, здесь уже давно эти бунты, блин, подавили. А жили в, мир, в мирной Украине. А вы тут сепаратистов застречали, но прорывались? Да вот, все село, пожалуйста. Там село, вот, село, вот, село, все. Они видно. ходят улыбаются. Но, они но, но, ночью оттуда стрельба. А не помогаю вам местами? Нет, конечно. Пока нет. Никто тут на кроме, кроме волонтеров, да. Ну, то есть сами вот с пограничниками начали сотрудничать. То есть какую-то взаимосвязь поддержим. В армии взаимосвязи, у вас с погранцами. Помогаем, да. Сами все устроим. Их, их лукят. А мы не знаем, что с ними, как. Вот то, что сами поехали, сами начали с ними какое-то сотрудничество. Также волонтерам, он, Александр, заказал рации, чтобы мы могли с ними связаться мы им свою рацию отвезли, но она то достает и плюс глуша. Глуша, ну, да. Во время отстрела даже рации, которые внутри лазера, маленькие. Вот, буквально от блиндажа, там расстояние 15-20 метров связаться невозможно. То есть полностью кто-то врезается в волну. То есть слышим, э, ну уже знаем некоторые позывные там с России, там русские маэстро, вот это те которые. Наво... которые наводят на нас артиллерийский огонь, отдают приказы для обстрела и так далее. Вот. А между собой связаться не может мы Ну, Постоянно беспилотники летают и их, их да? не надо, три вида. Перед тем как начинает бомбить, прилетает за полчаса где-то беспилотник. Фотографируется, снимает и через буквально там 25-30 минут, это стабильно, начинается артобстрел. Вот. И буквально вот уже третью ночь по границе, по нулю, по нулевой отметке, только со стороны Украины уже летают две вертолеты. Это Ми-8 по полной боевой, второй вертолет, я не, не, не авиационный. То -то Человек, российский? да, не заканчиваю. Да, конечно, российский. То есть пограничники определили, то есть с России вертолеты, по полной боевой, два боевых вертолета. Вот такие вот дела. Ясно. А что вам требует тут? Чего вам не встачает? Значит, три танка, записывайте. Девять артиллерий. Да, ну, не, так, в принципе, волонтеры помогают абсолютно всем, воду привозят, продукты привозят, форму, берцы, в принципе, все, что нам не видеть, кроме вот этой рации, это рация армейская, это все волонтеры привозят. Ребята духом не падают, поэтому все будет у нас хорошо, будем жить в мире. И он под ногами тоже вот осколки у вас. А да. А это да, это подарки от Владимира Путина. Дай бог тебе здоровье сдохнуть. Вот Луганск, вот Россия, победа тоже где-то там. Армия Европы. Я защищаю. Благодаря волонтерам только я выживаю. Да. Давай, иди ко мне. Иди сюда. Папа, подожди, я же интересно. Дай попозировать. Моль. Моль. Злиться, злиться, чужие. Иди ко мне. Иди маленький. Девка. Девка. Ну пойдем, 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 пойдем. Пошли. Ты все бога такое, все бога ты собака, куда ж мне надо, а? Куда мне умная и красивая? Все, вон смотри, видишь поля? Вот да. оттуда они заезжают комбайнами. И нас, и нас косят. Комбайнами? Да, у них комбайны такие, грады, сау. И нас косят. И кто глубже зарылся, тот и выжил. Что вы нас про Кернеса думаете, и мэра Про кого? Про Кернеса. Гепа? Жить ему осталось не будет. Мы вернемся. О. Ну, летучая мышь это, ну, разведка, я служил в разведке. Я с вот этой штукой до волка пойду кофе попить. А так по телевидению ему и скажете. Я ее буду за ее столом угощать. Это позволит украинской армии значительно обеспечить от ворожных атак. Выше левый берег. Наша земля, и мы на ней будем стоять.